Павлова, шлемы. Ага, у тебя. Ага, вот. Тоже классная. Это вакансия, что-то такое. Да. Ага. Что это? У меня панам... Где моя панама? Скажи мне, мама. Это сетка на панаме. Так, нет. А это что? Ж... А, души. Понял? чтобы видели, что мы пьем. А, там газы. Противогазы, да? Тут Точно. и там, да. И, и там да, можно против... противогаза, сейчас детство, правильно. Мы их разбудим сразу же. Тут шматки, футболки, штани, такі от кослюрі, кошки. Там внизу, там внизу броні плитами. А ми зараз покажемо все. Так, що? І... Є ще защита в під'їздок. Що, ребят, всім привіт. Жодного дня без добрих справ. Ми зараз наші банди добр львов, хлопці постійно допомагають. Це є тил, це найкращий тил, який я знаю. Это наша Банда Добра, и мы сейчас передаём на Донбасс. Расскажите, что передаём, давайте вместе. Покажите. Вы, вы это не первый раз уже, мы уже, блин, тут Банда Добра Львова миллион первый раз Турники это. Так, а где тут есть какие-то очень дорогие шприцы. Вот это они, да? Они стоят какие-то... Это капец. Вот эта штука рятует життя стоит как Гитлеру война, это реально очень дорогая штука, там панада, которая против любых, это против крупных осколочных, это чуть поменьше, но тоже загоняется шприц вовнутрь, и эта вещь мега крутая, но стоит очень дорого, и если бы, конечно, мы могли позволить себе такую в каждую аптечку, в каждого пацана, то это огромный процент спасения жизни. Смотрите, что передают банда добра. Шприцы. Турникеты. Покажешь, что это еще? Аптечка? Такая мини-аптечка. Тоже с турникетом там. Да. Мини-аптечка. Парам... Парамеды называют. Парамедики. Глидокаиды. Аптечки еще. Тут да. целая куча да. аптечек. Так, это первый ящик. Дальше, что тут у нас? Давай, закройте. Каска. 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 Сказка, активные наушники, микрофон, паски. И, я так понимаю, к ней еще чехол. Он а, уже на ней. Нет. Нет? А вот рядышком чехол. Каска. Дальше. Следующий. Тут у нас, да? Штаны. штаны, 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 штаны и на коленнике к ним. Это ребята. Это, Это штурмовых, да? Дальше, следующий ящик. Показываем. Пауэрбанков целая куча. Каска собранная. Офигенные каски, кстати. Офигетительные прям каски. Больших размеров на пацанов. Кому-то повезет. Если можно назвать словом, повезет то, что у нас война. Целая куча пауэрбанков для пацанов. Ну, Далее, следующий ящик. Тут у нас что, панамы, э, души для пацанов. Параллельно разгружают пацаны. Смотрите, полный ящик энергетиков разгружают. Панамы, души, тапки, кастрюли, э, это посуда военная, тоже одежда шлепки, очки, очки блатные на мотыках гонять. Кастрюли, кастрюли. <как> Что это такое? Трусы. Труселя. Труселя. Большого размера. Труселя. Труселя. Ага, вон, а под низом скарт. Еще один. Футболки. И тут у нас... Офигенный броник. Это накидки, да, я так понимаю? <сех> Нет. Плащики. Я не понимаю. Надувни... На <сех> О, да. <сех> Надувни матрасы нам подказывают, да, да. чтобы было зручно спать. Так, сощи один ящик. Дальше, смотрите, что у нас есть. Раз, два, три, четыре, пять. Э, ребята передают пять сеток э, для, э, для того, чтобы... От ланцетов. И от FPV-дронов, чтобы в наших пацанов на позиции не попадали ланцеты, затягивается сетка сверху, то есть это хоть какая-то мера предосторожности, они там путаются. Спасибо огромное, это спасает, простая сетка рабица спасает жизни, хочу, чтобы все это знали. Дальше смотрим, покажем дальше. Да, Такси, шматье, шматье. Что за ребят показывает? Ух ты, их два. Два. Тапки. И два тактичных рюкзака. Тут проще защита до броников. Баллистика на шею, на, бока, на, бука, на Это одна... от того броника? Да. Офигенчик. Тут... Там тут... тоже шматье, а тут панамочки, шапочки нашим мальчикам. шнурки, на шкарпатки. Такие вот. И... А это на... на рюкзак? Не думаю. Ты думаешь? Сетки. Рыбу ловить. Ага. Хочу. Ты чего? наушники топтечные, как две пара. Наушники топтечные, хорошо. Дальше, что тут еще есть? И от посмотрите, сколько фигни от комаров. Чтобы нашим пацанам жопу комары не кусали. Вот, спасибо огромное. Но это еще не все, это еще не все. И мы продолжаем. И все, открываем А это уже то, что творят Ну, в принципе, говорит то, что орки творят беспредел Это ничего не сказать Они травят пацанов Последнее время очень много И ребята закупили противогазов Два ящика противогазов Сколько их штук тут? Нас обратились да, военные, говорят, спасайте нас, потому что нас реально травят. Это, это термоковдры и трубки. Это к медицине мы положим. Ребята, закупили крутые противогазы разных размеров. Вот. То есть это то, что сейчас очень важно, очень актуально, потому что эти негодяи не брезгуют ничем. Вообще ничем. Спасибо огромное, пацаны заказали, ребят, я знаю, что вы в эфире, вы были только что в эфире. Плюс если вы в эфире, кто заказывал противогаз, противогазы вам есть. И что тут у нас? Москитная сетка, очки, наушники, компас. И это тоже на очки с разными. Этими. Спасибо. Ну, Спасибо Я вечера с Тарцем, дякую нашим банде Добролью. Ребята помогают уже миллион сто тысяч первый раз уже. Блин, мы сейчас от них машину пригнали тоже, которая сейчас пойдет на, скорее всего, на Херсонское или на Донецкое направление. Сейчас мы определимся с ними, куда отправим ее. Но ребята помогают постоянно. Это явный пример тому, что если мы не на передовой, мы для ЗСУ. Спасибо вам огромное. Можно я вас пообнимаю? Вы, блин, столько делаете. Спасибо огромное. Это не вторая помощь, не третья. Это миллион сто тысяч первая помощь на передок. Мы благодаря пацанам и еще одной, двум феям, которые не хотят светиться с этой банды. Вот, закрываем огромные потребы наших хлопцев. Спасибо вас. Мы вас любим. Можно вас обнять? Спасибо вам. Спасибо Так что вот так хорошо пакуемся. Теперь мы это все заскочиваем и отправляем на Донбасс, на новую почту. Дякую мы каждому, кто приедется до наших добрым прав. Дякую мы каждому, кто имеет доброе такое сердце и разом с нами робить все дела для наших хлопцев. Дякую. Мы для ЗСУ, Мы люди в Украины и мы вас любим.